Chevrolet Lachetti. Ужасный скрип. Ужасный скрип, надо что-то с этим сделать. Короче, дергаем капот, берем вот такую штуку. Какая-то охреневшая смазка. Не знаю, но мне она прям очень помогает. Крутая вещь. Короче, болтаем ее. Втыкаем такую херню. И пшикаем на вертолет. Вертолет это вот эта вертушка. Вот эта вот конструкция. Вот она. Вот она. Вот этот вертолет. Сейчас мы... сюда еще пролезть. Ну-ка, чуть отойди. Сюда еще пролезть. Сейчас у меня, наверное, упадет эта красная херня вниз. В недры. Так. Она упала. Ну, короче, ну да ладно. Я вообще правильно пшикаю, не видно аж нихуя. Короче, на все соединения. Блин, она просто в идеале, она такая густая. Во. А у тебя еще, видишь, подтекает, по-моему, вот это вот рычаг. Вот он, видишь, масло. Угу. Вот из вот этой вот херни подтекает масло, не помню, сальник, штока, коробки передач, как-то так называется. Блядь, загоню, посмотрим. Больше не видишь там соединительных Вроде нет нихуя. вещей. Короче, сейчас надо пошатать. А? Как-то так? Так она должна быть. Ау. Ну как-то так. Вот такое вот решение проблемы. Все, не благодарите, можно поставить лайк. Сейчас давай еще раз покажем, какая мне смазка помогла. Вот такая. Не знаю, мне прям нравится. Можно, наверное, использовать что-то другое. Вот парт номер есть. Abra White Lithium грязь. Такая вот штуковина.